Бекназар, Алия, вы проснулись? Бекназар? О, бабуль, ну что готовите на завтрак? Так блинчики пахнет. Блинчики такие хорошие, блинчики, пирожки настряпала. Так, Бекназар, ты идешь сейчас быстренько. Готовишь дрова на камин, хорошо? Чтобы согреть комнату. Бабушка, давай я тебе помогу. Больно, бабуль. Ну что ты наделаешь? Просила не трогать, Алия. Только на стол накрыть. Мама, что за крики? Что за шум? Я же попросил сегодня. Я же должен отдохнуть хоть один день в неделю по воскресеньям. Чего вам не хватает? Все условия создал. Что случилось-то с утра? Что случилось? Да вот, уронила. Опять она. Ну, мама же. Можно же смотреть же за ней. Ну извините, доченька, извините, все будет хорошо. Сейчас я все приберу. Уберите все. Я и так сама все опаздываю. Дорогой, успокойся. Пойдем. Все, успокойся. Пойдем. Ой, сейчас папа проснется. Что за шум? Что за шум опять? Я голодный. Бекназар, потерпи, пожалуйста. Сейчас папа подойдет, мама подойдет. Аля, ты что со школы? Молодец. Вовремя, подожди, уже нужно. Давай, снимай рюкзак. Иди быстро переодевайся, мы почему, хорошо? Готовься, иди. Все готово, да, у нас, мама? Привет, любимый. Какой там любимый? Что случилось? Ну что случилось? Вчера же я же просил, говорил вам, дать мне нормально отдыхать. Успокойся. Из-за вас я потерял свои проекты. Партнеры опередили меня, я потерял большие суммы. Вы довольны этим? Успокойся, все пройдет. Ой, мама. Вот, мама, ваше воспитание из-за вас. Все из-за вас. Успокойся, Нурлан. Герим, она или я? Выбирай сама. Ну она Все же мне моя хватит. мама же. Нурлан. Мои родители, несмотря на все трудности, дали мне все, чтобы я стал успешным человеком. И дали мне один из главных уроков жизни. Это беречь свою семью, быть единым целым, вместе радуясь успехам и преодолевая неприятности. Мам, когда я вырасту, мы будем жить в большом красивом доме. Чтобы жить в большом красивом доме, сын мой, надо очень много заниматься. Мам, я обещаю вам, я буду хорошо учиться, когда я вырасту, я построю нам большой красивый дом. Я верю тебе, сын, что у тебя в будущем будет очень большая дружная семья. И я не вправе забыть этот урок. Я должен все исправить.